Здравствуйте, ребята и уважаемые взрослые! Вот и пришла весна. Солнышко пригревает, повсюду тает снег. Бегут веселые ручейки. На крышах капают сосульки, длинные и короткие. Кап, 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 слышите? Блестят, переливаются на солнце. Кап, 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 капает водичка. Слышите? И вдруг одна маленькая капелька спрыгнула вниз. Здравствуй, капелька. Здравствуйте, ребята! Я маленькая капелька, сосульки, дочка я. Упала на снежок я и в гости к вам пришла. Вдруг прилетело много птиц. Сели на деревья, на дорожки. Кто это? Как они называются? Это птички. Давайте, ребята, расскажем капельке про птичек. У птиц есть голова, туловище, хвостик, лапки и крылышки, чтобы летать. Птицы бывают разные, и поют они по-разному. Вот прилетела сорока, трещотка, стрекотунья. Послушайте, как она поет. Сорока – это большая птица. Голова, спинка, хвост и крылья у нее черные. А брюшко и бока белые. За это и прозвали ее сорока белобока. А это кто? А это воробьи. Скачут с ветки на ветку и громко чирикают. Чирик, чирик, чирик. Послушайте как. Наряд у воробья скромный, коричневого цвета. На голове темная шапочка. А скоро из жарких стран к нам вернутся скворцы. Эту птицу легко узнать. Она черного цвета, с длинным желтым клювом и коротким хвостом. Люди строят им домики и называют их скворечники. Садится скворец рядом с домиком и поет. Вот послушайте как. Очень красиво поет. Капелька, ты, наверное, устала. Давай мы с тобой поиграем. И вы, ребята, с нами. Кап-кап-кап звенит капель, приближается апрель. Солнышко пригрело, птички прилетели. Капелька, а ты знаешь, что кушают птички? Нет? Тогда мы тебе расскажем. Птички едят зернышки, крошки хлеба, жуков, червяков, паучков и разных гусениц. Капелька, а ты запомнила птичек, о которых ты сегодня узнала? Давай мы тебе загадаем загадки, а ребята, конечно же, помогут их отгадать. Верно, ребята? Постарайся. Чик, чирик, к зернышкам прыг. Клюй, не робей, кто же это? Правильно говорите, это воробей. Стрекотунья, белобока, а зовут ее... Ну, конечно же, сорока. И последняя загадка. Марту месяцу конец, прилетел, запел. Скворец, все правильно, молодцы. Молодцы, ребята, и ты, Капелька. Я предлагаю сыграть в еще одну игру. Угадайте, какая птичка улетела? У меня здесь сорока,
воробей, скворец. Давайте закроем глазки, посчитаем до 3, а когда откроем, угадаем, какая птичка улетела. Закрывайте глазки. 1, 2, 3. Открывайте. Какой птички не стало? Какая птичка улетела? Да какие же вы умницы! Улетел воробей. Молодцы, отгадали. Мы сегодня играли, отгадывали загадки. Капелька, послушай, пожалуйста, песенку о весне. Ребята, мне уже пора. Я сегодня очень много узнала. Спасибо вам. До свидания. А теперь пришло время прощаться. До свидания. Пока-пока.